Дождь. Дождь барабанил тук да тук. Я по привычке с Морзе все перевел и понял вдруг. По фене чешет борзый. Меня и эдак он, и так. Замочит, мол, разбойник. А я ответил, сам дурак, и спрятался под зонтик. Следующее. Спасибо. Смотришь в книгу. Я смотрю, не веря в книгу. Вижу в книге только фигу. Всю протряс до листика. Нет заначки мистика. Спасибо. Не родись красивой, а родись счастливой. Она была изрядно страшной. Просила морда кирпича. Ее одаривал им каждый, а кто и парой невзначай. Был тяжким груз, крепчали силы. Пришел черед ловить кураж, и морде в скорости хватило. На дом, на дачу и гараж. Сюрприз. Сюрприз. Пока хозяйка спит, оставил котик в тапке бабки. Кот четко знает, паразит, кто раньше встал, тому и тапки. Цена победы. Когда жена уйдет к соседу, без грусти ей гляди во след, и ты одержишь вновь победу. Ведь это ты теперь сосед. Суицид с нагрузкой. Мост. Я пустить собрался бульки. Уже прощальный бросил взгляд. Вдруг «Стой, милок!» — кричит бабулька. «Вот, прихвати с собой котят!» О силе любви. Когда у зайца долго нет зайчихи, то расползаются по лесу кривотолки. Мол, без подруги только с виду тихий. В такие дни его боятся даже волки. Суд идет. Речь адвоката впечатлила зал. Всплакнули судьи, зарыдала Клара. Да что уж там, поверил даже Карл в то, что не крал он никаких кораллов. Ну и вот завершающая такая зарисовочка. Жизнь пред глазами. Жизнь промелькнула пред глазами. Футбол, рыбалка, то да сё. Прощаюсь мысленно с друзьями. Вальс Мендельсона, кольца, всё. Спасибо.